Тут 5 продуктов, которые должны быть в холодильнике. Квашеная капуста – это и есть непосредственно тот самый пробиотик, который помогает нам растить положительную флору кишечника. Второй продукт. Туда я отнесу печень трески. В печени трески содержится огромное количество омега-3, витамина D, незаменимый продукт для здоровья кожи, суставов, глаз, мозга. Третье место поставила красную рыбу. Мало того, что там есть очень необходимый нашему организму протеин, белки. Кроме этого, есть, опять же, омега-3, ненасыщенные жирные кислоты, ну и достаточно большой минеральный витаминный состав.